Вікторія Коржанок заробила свій перший мільйон без сторонньої допомоги завдяки власному голосу. Вікторія, переможниця проєкту Суперзірка. Зараз ви побачите, на що вона витратила свій приз. Мільйон гривень. Здравствуйте. Прошу вас. вот моя квартира. Я стала победителем на канале каналі 1», +1» шоу Суперзірка. И вот на выигранные деньги я приобрела квартиру. Суперзирка 2010 и миллионер Виктория Коржунов! В данный момент дочка живет с бабушкой в Черниговской области в городе Щорси, но она постоянно скучает за мамой, то бишь за мной, и я тоже скучаю. Мы с Игорем познакомились по интернету после шоу, на котором я стала победителем. Несколько раз созванивались. То есть это было сугубо вот такое вот приятельское общение. И потом, как начал приезжать с вещами, так вот мы стали жить вместе. Когда мы с ним познакомились, мне было 25 лет, ей 34. У нас очень много как бы общего. Но мама поначалу тоже как-то вот все время, она мне всю жизнь говорила, что у тебя должен быть мужчина постарше, а то тут помоложе, и как-то вот так вот, ну, тоже смирилась. Ее мама сказала, не прописывай его, не все. Я говорю, если я говорю тебе важно, можешь мне не прописывать абсолютно, мне это не важно. Хочешь, пойдем в ЗАГС, пожалуйста, пойдем в ЗАГС. Мы вот сейчас на данный момент, мы у нас полтора года, мы вместе, у нас все хорошо. То есть я говорю, ребенка надо забирать, воспитывать, здесь в школу вводить. Если нужны какие-то кружки, мы будем вводить их. дочка ее не перевезла, потому что так сложились обстоятельства. Сейчас момент именно, как сказать, можно притирки, если так можно выразиться. И получится ли у нас жить вместе? Смогу ли я вот уделять должное внимание ребенку и уделять должное внимание работе? Я лично хотел, чтобы самое изначально момент подстегнуть ее, чтобы она пошла на этот проект, потому что человек очень профессиональный, музыкальный, который имеет колоссальный опыт, колоссальный голос. Дорогая Викочка, иди вперед до конца, не бойся ничего и знай, что ты лучше. Зараз за лаштунками Вікторію підтримує коханий та її донечка, яка дуже хоче, щоб до мами розвернулася Тіна Кароль. Інші тренери дівчинку цікавлять мало. Тебе вітаю! Спасибо. Спасибо. Добрий день! Як ваші справи? Як вас звати? Звідки? ви? Мене звати Вікторія Корженок, Я живу зараз в місті Київ. Я дуже люблю джазову музику. Но никогда не экспериментировал с этим. И поэтому вот я так ждал, когда натиснете кнопку Тина, потому что мне кажется, что она одна сможет вам помочь в всем вокале. Потому что она сыпается часто, и она это любит. Но мне и правду понравилось, как вы спели. И действительно нельзя не отметить того, насколько сокровенно это было, насколько это было душевно. Вы не старались крикнуть дальше, чем мы сидим. Вы просто спели композицию, вы просто прожили ее и а, сделали это музыкально, грамотно и слились с оркестром Бетховен. И это было просто чудесно, я заслушалась, правда. Спасибо вам огромное, спасибо. И мы, мы часто, часто чуем манерный джаз, Ну хтось бере маніру, ну як Славко каже, що ну там зображать, але серцем не співають. Я тут навіть ви не серцем, а от всіма всіма кінцівками, пальчиками, ніхи, рук і волоссям. Ви всім співали. Дійсно, і це настільки настільки природньо, настільки цілісно було, що Но я тако, я таке рідко чув. От так таку якість виконання. і Причому це от з того, що ми взагалі в світі чуємо. Так що браво! Браво Спасибо вам! вам Буду коротка. Я хотела попасть к вам, и я выбираю вашу команду. Тиночка, извините, пожалуйста, я очень ценю ваш талант, но я хотела именно к скрипке. Я не, не вернуться, когда вы так красиво дзирки пели. Зерки сошлись, все в порядке. Две зерки сходятся. Как там программа? Найти звезду, или как там? Спасибо. Дякую. Дякую. Медведь. Вы переможница уже вокального шоу одного. Как гадаете, чи вам удача и второй раз? Яка доля на нашем проекте вас чекает? Вы чувствуете? Ну, я чувствую что все очень все благоприятно и хорошо. Я думаю, что все будет хорошо. Поздравляю вас, приятный. Хорошо. Летаю. Мечты наши сбылись, и мы следуем к победе.